Отже, вітаємо студії Ганну Кириченко, вона засновник форуму Вінницькі мами і папи». Вітаємо вас, Я пані Гана, у, у нас в нас вот ну. в гостях вас у нашій студії. Все ж таки було б цікаво, дізнатися більш детально, що це за форум скільки він існує, та яка була його мета створення. Начнем з того, що он родився, скажем так. Это угу. как, как Хотя он був, был, наверное, Было не два перед. Нами. Он он нет, он второй. У меня угу. була дочка. Я когда приїхала в Вінницю, это был 2005 года. Очень мало было в интернете вообще информации э, даже ну, не то что информации, а вообще сообществ для венечан, скажем, потому что я приехала из Севастополя, у нас там очень сильно развито это все было уже на то время, и можно было зайти и на форум пообщаться и узнать много информации в сети, ну то есть mm -hmm. не надо идти к соседу. Потом я забеременела и Хотела знать больше, так как я никого не знала в и мне надо было информация про женскую консультацию, про роддома, про врачей. Но это то, что волнует женщин: где сдать анализы, где дешевле, где хорошие. Вот это все э, ищешь и найти в Инненции было не невозможно. Я общалась в то время, будучи беременной, я общалась на киевском форуме э, для родителей. И потом э, пришла идея такая, что хотелось бы все-таки э, знать э, именно по Виннице, где что находится, и общаться вообще с мамами, встречаться, обмениваться информацией, получать какие-то там рекомендации, скажем так. И э, на то время у меня подружка жила в Виннице, и мы решили сделать форум. Это как в бы... принципе, идея была так на поверхности. Была да? на поверхности, была да. да, мне, такая, мне, да? Х, мне, мне хотелось, это так mm -hmm. сказать мое хобби, это как бы второй ребенок, вот. И сделала форум, моя подружка помогла сделать, э, скажем более культурные там, названия вот это вот для разделов. А в форме, да, саму структуру, скажем так. Вот. Э, и так родился 15 апреля 2009 года форум. Э, очень сложно было набрать людей, потому что все сидели в Одноклассниках, ВКонтактах, в Фейсбуке все были разбросаны, и собрать как бы в кучку было не так легко людей. Mm -hmm. э, ну, мы с этим справились. На сегодняшний день у нас больше 2000 подписчиков. Вот и мамы делятся информацией уже не только про женские консультации, там они могут поделиться информацией про больницы, про кулинарию, про вышивку. У нас есть отдельные такие прям разделы, где девочки делятся там схемами для вышивания, кто-то там вяжет, кто-то готовит, очень там дает идеи для того, чтобы что-то приготовить. Ну, это извечная проблема, что ж приготовить? Так зашурдит. Шо... Да, но... и чтобы быстро. У нас весь форум, у нас был бум где-то э, года-три назад, все купили мультиварки. Uh -huh. это как не для рекламы, да, но э, для мамы это вообще супер. И все, ты какую взяла? Я такую взяла, а там вот это, а вот там вот это. А как же в ней готовить? Тут все новинки на этих Все наверное... Да, как да. и то, что не то, что э, самые такие э, новинки, а то, что э, надо для мамы чтобы облегчить ее как бы участь и быть больше с ребенком, да, и не торчать на кухне, чтобы приготовить, потому что придет же муж, он же тоже, извините, ребенок, он тоже хочет кушать. Его тоже надо накормить, а с ребенком надо и погулять там, и куда-то еще сходить, и все купить, а еще надо это все как бы распланировать. Поэтому как бы все делятся, и оно как бы... То, что облегчает жизнь мамы, все обсуждается. Думаю, что mm -hmm. это действительно такая знахитка для Винницы. Mm -hmm. Вы ви гарно хорошо привезли идею до нашего места. А сколько уже пользователей на данный момент есть? Сколько было mm -hmm. с початку? С початку были только мои подружки. <laughs> это так было. Заходишь на форум, начинаешь там, давайте, девочки, давайте создадим как будто есть общение. Ну сколько нас там? Пять человек у меня было немного. Я из Севастополя попросила девочек, чтобы зарегистрировались и mm -hmm. как бы поддерживать хотя бы жизнь, как будто идет общение. И так вот сидишь, я поприглашала там в одноклассниках, в контактах всех, э, в фейсбуке, э, искала именно по Виннице мам. Поприглашала, и так заходит человек, что-то напишет, и сразу всех хоп, в эту тему. И оно по чуть-чуть, по чуть-чуть, конечно, было сложно, потому что там было такое, что у нас и за неделю там было один-два человека придет, и как бы так чуть-чуть сухенько начиналось. Сейчас у нас как бы форум, он э, сам собой живет. Mm -hmm. То есть он такая большая машина, в которой э, девочки заходят, общаются, и уже есть и доска объявлений, где мамы могут продать э, то, что у них осталось, да, после детей, или что-то купить, например. Сейчас это очень актуально, потому что это очень, коротко, очень, так, очень цены такие, что купить просто нереально. Ну, как <laughs> вы завоевывали свою аудиторию? Якусь надавала рекламу. Рекламу чи... я только в соцсетях я, приглас... я, я была такая, как это правильно сказать? Я регистрировалась в группы, которые были в Одноклассниках, контактах mm -hmm. именно по Виннице, и рассылала всем личные сообщения. Что? Ну да, можно сказать так. И еще мы раздавали листовки в парке для мам. Мы делали такие листовки на. Просто мне девочка, подружка дизайнер сделала листовку. Там, у нас впервые винницы там форум для виницких мам и пап и вот так вот ходили на прогулку и раздавали кого-то мам встречали с колясками раздавали им листовки это ваш, это ваш властный бюджет там, да спонсоров это такое никто... знаете хобби mm -hmm. меня когда спрашивают ты на кого-то училась на каких-то там э, на программиста там еще что -то? нет вот самоучка mm -hmm. то вот такой вот то хобби то вы властными руками створили этот да. стайл да. Написала его Ну, как руч, написали? написали взяли, так, я взяла движок, так сказать. Сейчас угу. это возможно. Сначала был сайт. Э, но сайта было мало, потому что сайт это одностороннее общение. А хотелось угу. именно, чтобы было общение двустороннее, был диалог. И я сделала как бы уже форум. И он стал основным, а сайт уже так умирает по чуть-чуть. Как -чуть. невостребованный. Потому что все общение идет на форуме, как бы живое, и оно намного интереснее, чем просто читать статью на сайте. Саша, как кильки зараз участники? Больше двух. У нас есть и участники. Ага. Ну, мужчины в основном у нас читают, но есть парочка, которые пишут. Это Добиться этого очень сложно. Это ваши такие блогеры, я так разумею. Не да? блогеры, я никого не приглашаю. Понимаете, у нас такая mm. интересная такая система. Есть на форумах такая м, система развития, когда платят человеку, который будоражит народ. Да? Mm -hmm. Он там э, сопротивляется, выкидывает какие-то номера такие, и люди в ажиотаже начинают писать, то есть как бы поднимается рейтинг, все, и общение. А у меня получается так, что Каким-то чудесным образом время от времени появляются люди нестандартные на форуме, которых все спрашивают, или я их пригласила, на самом деле никого не приглашала. А они э, ну, нестандартные, они согласны с мнением окружающей большинства. Да? Они высказывают, и все там ну как же так, это ж ну, возмущается и как бы поднимает эмоции, и как бы начинается бурные обсуждения всегда. И за этим надо следить, потому что бывает. Это серьезная ходят. тема, так. Два же звертаются и кажут. Что ж с... такое? Ты да. говоришь, кто это? Я говорю, я не знаю. Припиниться, да? да Бан его, говорю, там, чай. Да. Да. Нет, бывает очень часто. У меня очень хорошая команда подобралась из мамочек, модераторов, которые следят за тем, чтобы не было рекламы. Потому что у нас не приветствуется реклама такая вот, у нас чистый форум, скажем так. Мы стараемся реклама не… Рекламы взагали не так? Есть, нет. но очень мало. Такое, девочки, то, что э, они делают, допустим, у нас на форуме есть девочки, которые занимаются маловарением, которые mm -hmm. делают шоколад, э, которые делают торты красивые. То, -то сами участники форума, да, может, там, якость, Да, да, они могут работать. себе, как да. бы, размещать такие объявления и, как бы, подписывать. Многие возят там товары, да, совместные покупки, что актуально для родителей и купить по опту, дешевле скинуть совсем, mm -hmm. чем идти покупать на рынке или на магазине за большие деньги, то есть… Плюс там практически 100% бывает, Ну так аспельнот отекала, утворилась. Конечно, да. это вообще так а практично. Практично, знаете, как очень удобно, когда э, у нас в Венеции вели электронную очередь угу. в садике. И ты, э, вот я родила Настю в 2012 году, а в седьмом году Марию. Вот когда Мария моя шла в садик, не было электронной очереди, надо было идти в садик, записываться к заведующей, договариваться, там целая система была. Потом ввели электронную очередь. Я а Настю родила, я же не знала. Кто же его знал? Ну, по телевизору там сказали один-два раза и все. Так зашла на форум смотрю, а уже надо записываться еще полгода назад, mm -hmm. потому что очередь вот такая. Но тот садик, который мы шли, то там э, нам как бы повезло, да, и можно записаться чуть позже. А так ты только родил, сразу надо записываться. Если бы не было форума, я бы пролетела, скажем, с садиком, было бы печально. Так что повезло, так можно навец сказать. Да, да. Также и выбор школы, и выбор учителя обсуждают э, врачей. Иногда некорректно, что меня как бы огорчает. Бывает, э, у нас как бы прописано даже в правилах, что если вы пишете там про врача, про учителя, пишите от первого лица, а не там моя соседка Клава там сказала, mm -hmm. А ты сама в этом не участвовала, как бы, или не участвовал, потому что мужчины тоже пишут. И это как бы иногда огорчает, потому что вот. А вот у меня там у кумы был такой-то там случай. У нас был один случай такой не очень приятный. Пришлось когда... спростовывать, так, ну, чем... да? Получилось так, что оклеветали врача. Угу. Там у моей там подруги был такой-то там случай, и там чуть ли там у ребенка не какая-то там серьезная травма была в родах и все. Это не она лично пишет, что у нее было. И зарегистрировалась тогда на тот время, то ли дочка, я точно уже не помню, это было пару лет назад, это во врача и говорит, что мы подняли все карты, такого случая не было. Mm -hmm. Как бы, если бы это был разговор от первого лица, можно было бы. Хотя бы взъясуватый, взъясуватый, да. А тут получается, что вот моя соседка там, или моя подружка, и тут, получается, как бы не от первого лица идет, что. Да, у нас, или б... да, у нас бывает, что пишут достоверную информацию. Она нелицеприятна для того человека, который там, там, врачи бывают, ошибаются, и учителя, и все, да. Вот если человек пишет, что вот у нас там тра-та-та. -та, вот такая вот штука произошла. Угу. И э, я знаю, что есть такие заведующие садиков две точно, которые читают э, форум, <клес> чтобы <по> быть в курсе, чтобы быть в курсе, потому что девочки пишут, девочки иногда возмущаются, и я так понимаю, что некоторые заведующие, которые это отслеживают, они принимают это, ну то есть даже такая эффективность, такой у тема есть, знаешь, Аня, какая система, что что меня больше всего сейчас огорчает, то, что наше государство как бы не финансирует учебные заведения, как садики и школы, но с другой стороны, родители тоже не имеют возможности на все сдавать. И когда ты приходишь на родительское собрание, и э, тебе говорят, что вам надо что-то там сделать, вам предлагают, а есть такие родители, которые берут и на все соглашаются. Mm -hmm. Мы не обязаны же на все соглашаться. Есть такие, э, как бы, скажем, предложения или требования, которые э, но они э, не нужны на данный момент, это не актуально, скажем. Это можно отложить там или что, или сделать это дешевле. Mm -hmm. Потому что некоторые запросы такие вы что ну, да, да, можно выступить и сказать, что мы этого делать не будем, потому что это не актуально. Хочется до них донести, что мы не обязаны на все соглашаться. Да, есть такие потребности, которые, ну, надо помочь, потому что государство не выделяет финансирование или выделяет, но ну, там вот такую вот штучечку, на которую ничего ты не сделаешь. Вот, но есть, ну, как бы в разумных пределах. И uh -huh. это, это наш выбор. У нас люди же боятся выступить, только начинают работать над собой. Я думаю, что скоро это же будет еще одной гилкой влады, вплыву на владу, вернее, и на например... Грома, Как бы громадские вот эти вот общественное влияние, да, по-русски, оно очень нужно. Нужно, и я так смотрю, что в Виннице уже это начинает работать достаточно хорошо, и как бы наша власть как бы начинает прислушиваться, и начинает как бы уже работать но не полностью для народа. Хотя бы на Ну, может, в да. так уж есть на вашем форуме. Да, только просто читают и молчат. Потому что у нас есть разделы, которые доступны только для зарегистрированных пользователей. А есть uh -huh. такие разделы, которые вообще закрыты для пользователей, которые не набрали определенное количество сообщений. Uh -huh. вот. Потому что uh -huh. есть такие... Для чего это сделано? Скажем? Это сделано для того, что есть, допустим, личные такие разделы, как дневнички кто-то себе ведет для себя, да, и вот чтобы зашел гость и прочитал, ну, люди не все хотят. У нас девочки ведут там дневнички похудения, допустим, mm -hmm. да, они с собой делятся. Я вот сегодня там тра-та-там, и там замер. ну, зачем это вообще на общее обозрение? Есть, быть ком -ком, да, есть, они себе там пишут, они как бы спрятаны, скажем так, и они себе э, не стесняются это написать. Потому что это хочется написать, но э, на общее обозрение не хочется. Это такие Да, да, но без этого никуда, потому что как бы... Поза форумом вы с коррестовачами? Да, у нас... В этом году вот как-то не сложилось. У нас были встречи, всегда мы встречались в парке в пятницу и в субботу. У нас были э, встречи такие с чаепитием до поздней осени, там, с печеньем. Мы даже снимали, у нас есть э, э, в, на страничках, э, у нас есть видео даже, у нас есть mm -hmm. видеооператор, фотограф которые делали видео такие маленькие клипы, как дети играются, как там все происходит, очень веселый и, фото... и мы выкладывали еще фотографии с прогулок. А в, в прошлом году как-то все закрутилось, может быть связано с тем, что у меня первоклассница и оно все у нас и садик и первый класс и все как-то вот как -то вот так завертелось и мы встречались пару раз всего вот. А так то я думаю, что мы возобновим форумские прогулки, у нас это называется встречаемся в определенном месте в определенное время такая толпа мы встречались обычно возле парка Горького у в парке Горького возле Горького и там есть такие две лавочки и обычно бабушки дедушки которые там шахматы играют они недалеко они были всегда в шоке потому что приходит куча колясок. У мамы, <смех> <смех> да, мамы с, в намотках слингов, в эрго-рюкзаках, у бабушек, которые не в курсе, вот такие глаза, что ж вы ребенка там замотали. <laughs> это ж все, все вообще там ребенку неудобно. <laughs> не, не, не. Ну да, ну это ж, сейчас уже это не вызывает такой шок. А семь лет назад это были вот такие глазища у всех, и там ему, не, ему нечем дышать, зачем вы прижали ребенка, и там, ну это слинги, как бы, это такой отдельный разговор. Такой же тема вашего Да, формы. да, у нас, есть у нас, есть и, консультант по, слингу, по слингам, скажем так. То есть, ну, уже, если про них говорим, то два слова, что это такое, может, не, может, вы когда-то видели, есть, оно пошло очень давно, где-то в Африке носили в тканях таких детей. Мама всегда работает и намотала себе ткань, положила туда ребенка. Угу. Вот. на сегодняшний день есть несколько вариантов, их, такие, что есть можно носить ребенка прямо вот прям с рождения. То есть вот родился ребенок, ты можешь положить, у меня, например, был слинг с кольцами, очень удобно ты его одеваешь, подтягиваешь, он как в люличке у тебя ребенок. И ты можешь делать и по дому что-то, и вообще ребенок как бы не плачет, потому что рядом с мамой продолжает. Да? У нас же дети у людей самые не, не самостоятельные рождаются mm -hmm. вообще во всем мире. Если даже взять животных как бы всего У нас, они еще очень-очень зависят от мамы. Вот. И, допустим, слинка очень хорошая вещь такая, что ты можешь с ребенком пойти куда угодно. Если мне надо было, допустим, идти в поликлинику, чтобы не тащить коляску, чтобы не переживать, что ее крадут, потому что у нас как коляску пришел, поставил, не пристегнешь ничего выходишь опа нету коляски администрация написана не несет ответственности угу. за ваши коляски а так ты ребеночка взял себе даже по городу ездить э, с коляской в трамвай сама не зайдешь в троллейбус только сейчас у нас появились с низким пандусом да как для людей э, угу. с э, башеного башеного. да э, э, что они не могут э, которые ездят на этих на колясочках вот и а так ты слинг взял себе, ребеночка замотал, и ты ходишь, как ни в чем не бывало, как будто у тебя продолжается, грубо говоря, беременность, у тебя ребенок рядышком. Можно удобно кормить, если кормишь грудью, можно спрятаться, и никто даже не видит, что ты кормишь. У меня был такой случай со старшей дочкой, я шила себе май слинг, это такое, он похож уже на рюкзачок, на более старших детей. У нас не было виницы, я нашла инструкцию в интернете и сама как бы сшила. И мы гуляли... И я Марию кормлю, а муж даже не видит. Идет рядом, он даже не заметит, а что вы там делаете? Ну, он говорит, а что а такое? Я говорю, а мы кушаем. То есть даже человек, идущий рядом, мой муж даже не заметил, что мы в это время кушаем. Зручная речь, я так очень. скажу. Паниана, повернемся так до форума. Да. Скажите, пожалуйста, ну, я так разумею, что основная ваша аудитория и спельнота, она складается с женок, сам с мам. А да. человеки, какая их роль? И сколько их взаимодействия? А знаете, очень есть. интересно, активных у нас... Чи пишут они також какие-то дневнички? Они там... пишут, Чи... нет, дневнички не пишут. Чи у нас там есть про сейчас... Можливо, у нас там было спілкуют. два таких активных папы. Один как бы папа, он еще уже имеет троих детей угу. и как бы ему уже некогда особо а один папа у нас сейчас очень активный винтато он себе зарегистрировался Винтату? – да вин, ну я вин мама <связывается> он оказался винтато <связывается> Он очень активный, нестандартный такой молод, молодой человек. Вот. Э, я тоже его не знаю, <с> но в смысле, что откуда он э, пришел, потому что все всегда спрашивают, он, почему. Угу. Но ну, пишут, интересуются, он интересуется садиками, он всем интересуется. Вот он такой активный папа. Потому что есть у нас папы, которые не пишут, они просто читают. Угу. Но пишут э, очень редко и в таких темах, которых интересует мужчин. Такие у нас есть. За, це, закрытые, шо, темы. А, це закрытые темы. А, да. Вы про них можете тут говорить? Ну, не? что там, про секс, допустим. Ну, это актуально для человека. Ну, такие всякие. Иногда, кстати, пишут там, где про взаимоотношения, да, такие вот вопросы. Но такие вот именно то, что касается как вот мам, да, такие актуальные темы, садики, питание, здоровье, там, все. Вот у нас один папа такой, который стабильно в теме. Да, стабильно в теме, переходит на прогулки. Приходят на праздники, которые у нас проходят мы, э, насчет встречи поза форумом, да? э, у нас есть уже такая традиция: мы делаем утренник для форумских детей. У нас уже было три утренника, да, три вроде, вот, э, на которые дети приходят в костюмах. У нас, мы, первый у нас утренник был общий, а в последние разы мы делали, разделяли по возрасту, там, где детки до 4 лет и после 4 лет, потому что там слоники, а тут малявочки такие. У меня подружка хотела, ну, девочка с форума тоже привет, приходила на утренник и хотела идти на взрослый, потому что у нее девочка старшая уже 5 лет. И говорю, иди на младший, она вообще не пожалела, потому что на старшем там уже такие бывают и 6 лет, и 7 лет, и такие они уже совсем другие, и носятся как ну, это торнадо такое. Гиперактивные такие, может да, быть, да, да, да. Понятно. Ну... Скажите, пожалуйста, ну, дети все-таки вырастают, там, с часом и батьки уже, ну, возможно, не столько определяют им живу, а, возможно, потребно меньше там парады всего такого иного. чьи такая такой, ну, такой виток возможно, вид вашего. Да, ресурса? мы вообще планируем в будущем сделать вин бабушки. Ага. <laughs> Если тут у нас винитские мамы и папы, то там будут мои винитские бабушки и дедушки, <laughs> потому что те люди, которые активные, как бы вот по жизни, да, вот они общаются на форуме, они все равно остаются, только им хочется вот общения. Такого. У нас вообще есть отток в любом случае, потому что есть люди, которые э, самые активные, это те, которые сидят в декрете, да, кто не работает. Если ты выходишь на работу и работаешь там с 8 до 8, грубо говоря, домой прийти еще на форму залезть, это уже нереально, потому что надо накормить, напоить, э, помыть, уложить спать, приготовить угу. еще на следующий день. Просто, часу Просто нет. Бывает время на работе у кого-то там чуть-чуть, там, в обед можно зайти, ну или какое-то окошечко. Вот. Но в основном те люди, которые уже, ну, мама и папа, которые работают, они ну, уделяют меньше времени, потому что реально просто нет времени. Угу. Чи заложить розмер спельноты, вид народживанности? Ну, в наверное, наверное, да. Я скажу, что от, от, от того, сколько рожают в последнее время, у нас зависит нехватка садиков и школ, переполнение групп в садиках и в школах. Вот это вот проблема есть. Хотела еще сказать, знаете, что, что на форуме у нас не только общение, да, мы еще помогаем, у нас есть очень такой раздел, мы помогаем онкодетям. Это проект. Да, вас у нас есть такой раздел благотворительность. Ну, как не проект, мы уже помогаем им больше трех лет, наверное. У нас есть девочка, которая отслеживает детей на доноре, потому что были такие случаи, что размечали информацию «помогите», а там звонишь, и тебя снимают просто деньги. То есть, ну, нехорошие люди, скажем так, размещали. И мы уже сделали ограничения, и отслеживаем, и проводили с ними мастер-классы. Мы ездили каждую субботу к ним, договаривались с заведующим, что нам выделяют время, и мы с ними занимались, мы делали с ними открытки. Кто э, морально не мог из э, девочек помочь поехать, потому что это, ну, это непросто находиться в окружении маленьких детей, э, которые, возможно, не выживут. Да? Вот. И как бы мы с, э, сбрасывались как бы деньгами, да, закупали материалы для того, чтобы провести мастер-класс, потому что для них это бесплатно, да, для детей. А нам надо что-то привести, с чего делать. Вот. И мы проводили каждую субботу, и знаете, с одной стороны, очень было приятно приехать и увидеть человека, который тебя уже знает, да, и он тебе улыбается, и ты понимаешь, что ты человеку поднимаешь настроение. А с другой стороны, печально видеть все те же лица в этой же больнице на протяжении такого-то вот времени. Но сами мастер-классы, это такое вот для них вдохновение, знаете, как глоток свежего воздуха. Они вот сидят, и они такие, они дети, они такие, вот смотришь, есть такие маленькие дети, вот, э, такие, вот смотришь на тебя мальчик, а у него глаза старичка такого. Знаете, вот, вот он жизнь прожил уже, а ему там года три всего. И он, когда садится делать там открытку или что-то там рисовать, мы рисовали, мы ли, э, разрисовывали фигурки, это, это ну, невероятно. У них такие эмоции у детей просто ну, не передать. Делали им праздники на Новый год тоже, на Николая мы поздравляем, на Пасху. С нами еще присоединяется обычно такая громадская организации ⁇ Есть новое сознание, новая сведомость. Они всегда помогают нам тоже с закупкой материалов на мастер-классы. И на праздники там, ну, как бы кооперируемся, потому что раньше поздравляли все по отдельности, но решили, что лучше, если мы... Будем это делать вместе, это будет лучше, это будет угу. эффективнее. Да. Ну, одно дело, когда покупает организация там конфеты и тра, -та -та, тра та та Мы там покупаем что-то. А так мы обычно ну, в последнее время мы им делаем, мы приглашаем аниматоров, то есть развлекаем их, дарим подарки в любом случае. Вот. И как бы оно ну, вдохновляет их. Ну, 100% благородна справа. благородна справа, так, погоджуюсь. На жаль, маємо завершувати. Не хочеться, можливо, на такій трошки ліричній сумній ноті, тож ваші побажання для наших телеглядачів це традиційно на завершенні наших побажання. розмов, будь ласка. А що пожелати? Я хочу пожелати нашим родителям бути взаємо, сказати, правильно, взаимовыручка такая должна быть да? чтобы они были единым целым для своих детей и э, даже если вдруг случается такое что они расходятся чтобы ребенок оставался все равно э, во внимании обоих родителей и хотелось бы чтобы в нашей стране э, родителям э, дали больше, Свободы немножко, скажем угу. так, в выборе образования, даже коммерческого, потому что есть потребность. И чтобы развивались наши учебные заведения для, для всех нас. И чтобы мы были единым целым, как бы, и могли рассчитывать друг на друга. Потому что по-другому у нас сейчас ну, не может быть. Взагалі щастя всім, здоров, головне здоров'я, каріться, а все остальное приложиться і примножиться. Дякую, Дякую за такі вам. побажання, Дякую, що звертали до нашої студії. Ми в свою чергу будемо бажати вам успіху, розвитку Спасибо. вашій справі, розвитку вашому форуму. Адже це дійсно благородні речі, які необхідні просто сучасним батькам. Ну так, да, маємо таку громадську ініціативу, яка ну, не йде так, так би мовити, від влади там, чи від якихось грандів. Ну, мені здається, це дуже класно. Така активність, саме от, наша громадянська, ваша громадянська. <плес> Дякуємо, що завітали. Телеглядачам нагадаємо, що у нас в гостях була Ганна Кіріченко, вона засновник форуму «Вінницькі мами і папи. Якщо ви там ще не були, то будь ласка, заходьте, підписуйтесь і судячи з розмови, там багато-багато цікавого. Не перемикайте. За кілька хвилин ми продовжимо.